Вот наши коллективы художественной самодеятельности не считая со своим временем, вне зависимости от времени года и погоды, приходят сюда во дворец, проводят репетиции, работают, не покладая рук, и по многим, наверное, сегодня вопросам наш дворец культуры вместе с художественными самодеятельностями, коллективами художественной самодеятельности занимает достойные места. И сверловчане с большим удовольствием идут во дворец для того, чтобы провести свой приятный досуг вот именно здесь. Наша задача как власти всячески поддерживать творческий талант. И я думаю, наверное, те, кто был сегодня на втором этаже, увидели, какие ну, прекрасные произведения, какие прекрасные Такие вот таланты были сегодня показаны, и руками наших свердловчан все это было сделано. Поэтому я думаю, наша задача как власти делать все для того, чтобы раскрывались и юные таланты. И те, кто занимается этим, этим вопросом уже не один десяток лет, потому что есть прекрасные слова у Николая Озера. Пора давно уже сказать, простыми истинными словами. Талантам надо помогать а бездари, пробьются сами. С праздником вас! С днем 75-летия Луганской области! И так совпало, что в 1938 году Луганская область получила свой статус. И в 1938 году наш город стал городом. Из шарапкино Равенковского района стал полноценным городом Свердловском, который по численности, по объему производства обогнал город Равеньки. Поэтому удачи вам, благополучия и праздник. Добрый день, уважаемые свердловчане. Наша шахтерская земля богата не только трудовыми достижениями, трудовыми рекордами, миллионами тонн угля, хорошими тружениками. Наша шахтерская земля богата не только природными ископаемыми, но самое главное богатство – это таланты. Таланты, которые есть на Донбассе, таланты, которые в шахтерских коллективах, таланты, которые во всех коллективах нашего города и района. Я желаю артистам сегодня показать всю красу, свой талант для того, чтобы нам, зрителям, жителям Донбасса, было приятно и прославление Луганщины и города Свердловска. Это главная задача, которую мы перед собой ставим. Не только в труде, не только в бою в обороне, но и вот в этом творчестве, которое мы сегодня видели. И на втором этаже, я надеюсь, мы увидим на этой сцене. С праздником вас и всего самого наилучшего. Добрый день, уважаемые друзья, уважаемые свердловчане, уважаемые участники фестиваля, гости, отсутствующие группа поддержки. С праздником всех. Разрешите мне от имени областной государственной администрации, от управления культуры и туризма, от себя лично, сердечно поздравить всех присутствующих с этим замечательным праздником. Фестиваль, конкурс Луганщина Светанок Украины твердой пустыне шагает по региону. И Светлочина, наверное, сегодня является девятнадцатой жемчужиной, которая вплетается в это замечательное творческое ожирение. Наверное, нельзя отрицать тот факт, что без внимания, без помощи органов местного самоуправления и органов исполнительной власти можно создать такое чудесное действие. Здесь Сегодня в этом зале, в этом э, замечательном светлом учреждении, сосредоточена вся душа Светловищи. И, наверное, такой праздник не мог э, состояться без участия э, команды, без участия команды, которую возглавляет Александр Иванович Шмальц. Я хочу э, в присутствии всех сказать огромнейшее спасибо Александру Ивановичу и его лице, всей команде за это действие. А всем я желаю... Великолепных э, ощущений э, от просмотра э, поддержки наших творческих коллективов, э, действительно, следовательно умеет работать и умеет отдыхать. А я думаю, что наряду с, со звездами трудовыми э, сегодня зажгутся и звезды творческие. Александр, спасибо вам большое. Я хочу поблагодарить за оценку нашего труда, но работу можно делать хорошо и работу можно делать плохо. Так вот, мы будем стараться делать работу хорошо, работу на отлично. Оценивать, конечно, это должны сверловчане, но я вам говорю и заверяю, что мы будем, как, как руководителю культуры области, что мы будем предлагать все силы, не, не жалеть денег сюда. Мы сделаем прекрасный дворец. Я обещаю вам зал хороший. Дворец у нас будет один из лучших. Мы болеем этим дворцом, мы болеем творческим коллективом. Мы будем делать все, чтобы сюда приходили и молодые, и пожилые, создавать комфортные условия для раскрытия творческих сил. Спасибо и с праздником! Запрошуємо вас у подорож в світ прекрасного, яку вам дарують самодіяльні аматори міста Свердловська. Приємних вам вражень!

Борился, вдохнул и явился на свет. Постарайся понять, что смысл слова твое, И за что я не обязан нести свой ответ и пойдет. Алийский читай. Nossa